стихи. 98-й год. Козлы знаменитые. Идите вы нахуй, ёбаные козлы. Идите вы нахуй. Идите вы нахуй, ёбаные козлы. Ёбаная пидоросня. Идите вы нахуй. Идите, блять, суки, в пизду. Идите, блять, в сраку, мудилы ебучие. Нахуй идите. Оставьте меня. Идите вы нахуй, ёбаные козлы, идите вы нахуй, свою заберите скорее всю ёбаную хуйню, с собой заберите, что главное, съебанный свой, блядь, козлиный, блядь, запах. Да нахуй, блядь, эту, блядь, вашу всю мудозватню. Идите вы нахуй. Вы, блядь, заебали совсем. Идите вы нахуй, вы, блядь, пидорасы, уже заебали в конец. Идите вы нахуй, гондоны. Так я объявляю вам всем. Идите вы нахуй, а то уж, блядь, полный пиздец. Идите вы нахуй. Короче, ебаные суки, идите вы нахуй в пизду. Уж нету терпения, гадское, блядское, слышать все это, курлы, блядь, мурлы. Идите вы нахуй, спиною вперед, блядь, и кланяйся. Слушаюсь, сэр. И иду, идите вы нахуй, и быстро при этом, и хуй вам нарыло, козлы. Ну, такой актуальный стих. На все времена, которые можно направить в любую сторону. Например, в проистекающей революции, псевдо. Как революционеры могут это обращать к Пушкину, к Путину, Пушкин, Путин, так и охранители могут это обращать к революционерам. Да, если преобразовывать в песню, то оно поется примерно так. Идите вы нахуй. Ебаные козлы, идите вы нахуй, свою заберите скорее всю ебаную хуйню, с собой заберите, что главное, свой, блядь, козлиный, блядь, запах, да нахуй, блядь, эту, блядь, вашу, блядь, мудозватню. Идите вы нахуй, вы, блядь, заебали совсем. Идите вы нахуй, вы, блядь, пидорасы, уже заебали в конец. Идите вы нахуй,
Гандоны, так я объявляю вам всем, идите вы нахуй, а то уж, блядь, полный пиздец. Тут такая игра. Начало строфы, строки каждой. Такой в духе быстрого ритм энд блюза. А конец, ну не каждой строки, но многих. И уж точно каждой строфы куплета. Там такой переход, внезапный переход Вертинского. И припев. Они заебали. Как вы заебали. Как вы заебали. За основной певец поет. Как вы заебали. А девчонки задним планом, на заднем плане, хором. Они заебали. Как вы заебали. Они заебали. Вот так. Стоп, машина.